Рубрика «Хочу-могу» версия пылесос. Если вы мечтаете о дорогущем Дайсоне с кучей насадок и подсветкой, то обратите внимание на бюджетный пылесос Stoneberg, который не только не отстает, но еще и превосходит своего дорогого собрата. Я им пользуюсь уже больше 2 месяцев и полностью довольна. Одна из топовых функций — подсветка. Вы сами можете видеть, насколько она полезна. Простое очищение одним нажатием, больше никакого контакта с пылью. Съемный аккумулятор позволяет заряжать пылесос не только на станции целиком, но еще и отдельно, что выручает в маленькой квартире. У пылесоса 3 режима работы, и они идеально подходят для уборки разных поверхностей. Артикул на Stoneberg V300 оставляю в описании.